Я в державній установке, извините, на секундочку. Пожалуйста, не треба передо мной закрывать двери. Я не имущество. чипаю. И вас так само не чипаю руками. Все снято на камеру. Не Я не чипаю. Я хочу пройти в кабинет. Без согласия. без согласия кого? Покажите письмовую заборону на съемку. Без согласия меня и без согласия директора. Директор. Молодой человек э, явно не знаю, пытается что-то кому-то доказать, неадекватно себя ведет снимает на видеокамеру и кричит, размахивает mm -hmm. в улице Александра Долженко 3, шулявка. Mm -hmm. okay. mm -hmm. uh, да, да, да. Знімаю кабінет? Це державна установа? Державна вам не установа? Дали право мені не дали заборони знімати, ні права, ні заборони. Я журналіст, я, я, вам... я маю право знімати. Я журналіст, я маю право знімати. Покажіть мені письмову снимати? заборону директора вашого видавництва Оськіна, і тоді вы я перестану не знімати. Ви не, не маєте права так відповідати гражданину по телефону, називаючи неправдиві дані. Какие как были? вас зовут, девушка? Извините, пожалуйста, а что вас именно не устраивает в том Меня что вы устраивает? не устраивает в том, что вы назвали неправдивую фамилию, свое имя, э, должность а и то, что фами... вы не принимаете информацию. У меня записано а на меня диктофон. Не Можем послушать. А вы не имеете права использовать эту да, запись. Не своей имею Не имею. Ух, что вы говорите? Да. Ну посмотрим. Что? Смотрите. Посмотрим. Я вам не давала права. Не плевать заниматься. на ваше право. Вы О -о -о. уже перешли на издевательство. О, Вспомните, пожалуйста, я... аттестационный висник и, и как лист... педагогическая пресса хорошо заработала на аттестационному виснику. Теперь а я хочу знать... Я, к, я... к вам вообще. Вы для меня никто. Я Мне вы не интересны. Ни как девушка, ни как, как работник. Я а я меня интересует. Я... Да. Да, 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 да. Пожалуйста, пожалуйста. Человек пожалуйста. Пожалуйста. я. Да, да, да. Человек явно вы тут все нормальные.